Дорогие братья и сестры, друзья, я очень рад быть у вас, у вот вас такое удивительное здесь место вообще. Ну, я живу, у нас лесов нету, у нас в основном море. Черное. И поля. Здесь так удивительно, воздух такой. Но еще более удивительно, что в таком месте, оказалось бы, далеком вообще от наших. Ну, мы так обычно... Когда приезжаешь в Россию, так и в России служим в Украину, слышишь русскую речь, ну а тут иногда смотришь такие достаточно отдаленные места, и это приятно, что народ Божий молится вместе, собирается, это благословение. Я вообще много раз убеждался в своей жизни в служении, что если ты пытаешься ходить в Боге, в благодати Божьей, то где бы ты ни находился, вот там Бог будет тебе прилагать новых людей и будет создаваться церковь церковь это не всегда старший пастор и уже там система, как обычно в церквях устроена я сам, ну, многие, может быть кто-то знает, меня помнит меня зовут Руслан, я из города Одессы, я ну, скажем так последние 15 лет очень, ну, так, серьезно занимаюсь тюремным служением, но у меня в жизни так произошло, что я попал на какое-то время в Чешскую республику, в Прагу. И так случилось, что я нашел несколько человек верующих. Ну и мы, я спросил, я говорю, ребята, а вы чем вы занимаетесь? Они говорят, ну мы тут собираемся, молимся с три человека. А у них такая маленькая комнатка, маленькая-маленькая, что там вот четыре человека, пять поместится и больше там уже не, не, никто. Вообще в Чехии, в Европе люди живут в таких комнатушках, ну, одна комната, там и кухня, и прихожая, ну и все полностью. Вот такая, они совсем, ну буквально 12, 12 квадратных метров, 10, совсем маленькая. И э, мы начали с того, что мы вышли есть такой у них вот словак, площадь. И есть у них такой вечер, ночь музеев, когда открытый музеи, люди бесплатно по музеям ходят в Праге. Мы, я говорю, давайте выйдем на улицу, будем петь об Иисусе Христе, будем людей приглашать в церковь. Нет церкви, нет ничего, просто будем петь тогда. Вы знаете, что интересно? Везде, абсолютно, даже в самом атеистическом обществе, даже в самом ну, забитом месте, казалось бы, как говорят люди, Богом забытом, есть души, которые ищут выхода в, вну, из внутренней тюрьмы, из духовных проблем. Когда стали благовествовать, в церкви прилепилось При... еще пять человек. В общем, результат очень интересный. Сейчас там две церкви в Праге. Уже две церкви, и они растут и развиваются. Благословение в том, что мы с вами являемся носителями огромной благодати Божьей, возможности для людей, которые сегодня находятся в дневне греховного мира. И самое главное, в Библии написано, если ты являешься светом, этот свет невозможно скрыть. Это огромное привилегия и благословение. Я два года уже не был, я имел возможность за это время в Украине. Мы так посвященно трудились и открывали новое служение. Мы развиваемся. Вот уже с 2002 года служение развивается. Мы открыли новую церковь на свободе. В этой церкви, в церкви функционирует полноценная церковь 14 марта и у нас 50 человек членов церкви, и из них только я и мой помощник мы не судимые, все остальные судимые. Это бывшие преступники, люди, с, скажем так, с пришедшие с этого мира. У нас из рожденных в христианских семьях только один человек, одна сестра. Все, все остальные это люди абсолютно новые. И вы знаете, друзья мои, это удивительно, когда ты знаешь цель своей жизни. Вот верующий человек, очень часто я приехал в Светло, у меня встретили ребята, я их первый раз встретил, мы так общались. И я говорю, им, молодежи, им одному 22 года, другому 25. Я говорю, скажите, так мне такое впечатление, что вы не имеете цели. Они говорят, ну, ну цель это не небеса. Я говорю, да нет, ну я, я, так, я так не думаю. Небеса это средство. Бог дает нам... Небеса через Иисуса Христа, мы с вами имеем небеса, мы имеем спасение благодаря искупительной жертве Иисуса Христа, благодаря благодати Божьей, которую Он нам дает. Он дает нам это, это, это благословение, которое пришло в нашу жизнь не потому, что ты хороший, правильный, умный, грамотный, э, скажем так, правильно можешь говорить и мыслить. Нет, это Он дал, потому что Он пошел на глаголский грех. Именно поэтому спасение имеют все люди, кто принимает Иисуса Христа. У нас было столько случаев, когда люди, которые мне говорили, этот человек, он негодяй, он никогда не придет к вам в церковь. Я говорю, да но не наша цель его привлекать к нам церковь. Мы его просто познакомим с Иисусом Христом. И благодать Божья, если она приходит в жизнь человека, она не может его оставить, скажем так, неизмененным. Такого не бывает. Чтобы вот ты пережил встречу с Христом и остался точно таким же. Ты становишься другим. Ты не можешь жить по-другому, уже так, как ты жил. Происходят глубокие перемены внутри сердца. Я хотел бы, тут я привел с собой короткий фильм о новой церкви. Мы фактически, как служение, уже 15 лет трудимся в тюрьмах. Я не задавался никогда вопросом результатов. Ну, скажем так, скольким людям проповедано, с какие... Но когда стали подсчитывать, то было очень приятно понимать, насколько Бог, Он может сделать ну, очень много в твоей и моей жизни. И знаете, я знаю, есть люди э, и в Америке, друзья, которые, особенно так интересно, э, пожилые люди, они молятся. Я вообще чувствую эти молитвы. Я чувствую эту поддержку молитвы, потому что были такие моменты в жизни, когда служение, вообще многие вещи, они находились в таком очень опасном состоянии. У нас сегодня в Украине перемены такие. К власти пришли люди, которые не любят евангельские церкви, и их интересует только православие. И ну, мы испытываем определенное давление, особенно те, которые находятся, я считаю, что мы духовной передовой. Мы постоянно сталкиваемся с мирскими людьми, мы постоянно сталкиваемся с людьми, которые очень серьезно имеют внутренние проблемы. И если ты не готов сконцентрировать свое внимание, чтобы добиться цели, которую Бог перед тобой ставит, то очень сложно сохранить то, что Бог вручает в руки. Я предлагаю просто посмотреть, это немного займет буквально 8 минут времени. За последнее время я так смотрю, наблюдаю, что э, происходят такие процессы вот внутри. Э, я стал перед тобой ставить цель. Ну, знаете, вот так читаешь, интересуешься. Э, мир стоит перед серьезной проблемой вообще, глобально. Люди стоят перед проблемой эффективности. Эффективность использования ресурсов, потому что сегодня говорят, что нефть когда ее ресурс ограничен. Люди стоят перед проблемой эффективности использования человеческих ресурсов. Это тоже проблема. Оказывается, что одна из проблем экономического кризиса, это как говорят, это проблема в том, что ты неэффективно, люди не совсем эффективно работают. И это проблема. Надо улучшить эффективность. Говорят, и тогда можно будет преодолеть кризис. Э, стоят люди перед проблемами эффективности. Я так задавал себе вопрос в служении э, Господу, насколько это приемлемо задавать себе вопрос, насколько я, человек, который ходит в церковь, рожденный свыше, эффективный для служения Иисусу Христу. Ну, что я приношу? Э, какая от меня польза в церкви Божьей или в моем хождении пред лицом Божьим? И вот мы сегодня буквально разбирали такую, такой вопрос, апостол Павел говорит, такую у него, такая фраза очень интересная. Он говорит о себе, говорит, я течение совершил, веру сохранил, а теперь готовится мне венец. Как дойти до этого венца? Как свое течение совершить в английском переводе, это звучит как кратчайшим путем дойти до, ну, кратчайшим путем дойти до точки назначения. Какая моя точка назначения? Куда я двигаюсь? Я себе представляю, небеса или нет, мы задавались вопросом, очень много проповедуя Евангелие, мы задавались вопросом людям, которые пришли. И мы говорим, вы пришли в церковь от того, что вы боитесь ада или вы хотите рая, Царство Божие. И подавляющее большинство говорило, мы боимся вечных муг и страданий. Я пришел домой, я сел, и у меня такая была тоска на душе, я думаю, Господи, это что я не смог людям ну, показать красоту небес, увлечь людей красотой Божьей любви, которую Он дает нам во Христе Иисусе. Потому что на самом деле, работая с людьми, с детьми, с молодежью, я замечаю, часто мы их учим очень многим правильным вещам. Мы учим, как правильно молиться, как правильно говорить, ходить и так далее, того, одеваться. Все правильно. Но очень мало кто знает, кто куто увлечен вот этой благодатью Божьей, вот этой красотой небес, ради которой мы читаем, что первая церковь... Они оставляли все, им ничего не имело значения. Понятно, что мы сейчас работаем с людьми, у которых ничего нет, у них нечего оставлять. Это люди, которые потеряли все в своей жизни. Здоровье, силы, разрушенные. Притом до самого основания, к сожалению, большого, вы не сможете увидеть, у меня на свидетельстве есть человек, который 32 года отсидел в тюрьме. Он первый раз сел, ему было 12 лет в спецшколе. И после 50 он пришел в себя. Его жизнь разрушена. Ничего нет. Он приходит к нам и говорит, помоги мне. В Библии написано, есть ли разрушенное основание? Что сделает праведник? Ну что ты сделаешь, если у него ничего нет? Ни связи, ни дома, ни жилья, ни здоровья. Но это человеческая душа, которая дорога пред Господом. И я много раз сталкивался с тем, что наша жизнь, наше служение оно имеет сугубо практическое, ну скажем так, практические э, такие вот сферы. Э, слава Богу, мы смогли этому человеку помочь. Но я по помог ему только, ну так скажу откровенно, я э, стал так очень внимательно к этому относиться после э, того, как узнал свидетельство одно, одного человека. Ну казалось бы, все понятно, все нам ясно, мы все грамотные люди, мы понимаем многие вещи, но... После того, как произошло чудо, явное чудо с нашей одной сестрой, она была больная скидом, она бывшая проститутка, она уже лежала у себя дома, разлагалась от нее, ничего, неприятный запах, человек гнил заживо. И меня удивило, восхитило поведение одной простой сестры, которая делала, она немного делала, она просто приносила два раза в день к ней, приходила, приносила еду, питье и молилась. И эта девочка, которая слушала ее, пробу, ее такую проповедь простую, знаете, не моя проповедь, просто тем, что она могла делать, что происходит в сознании, в сердце человека. Этот человек, который разлагался, она обратилась к ней, она говорит, помолись меня еще раз. Потому что я хочу, мне врачи сказали, что мне осталось буквально не больше двух месяцев. Потому что у меня нет возможности жить больная с видом, проблемы большие со здоровьем. Прошло пять лет. Сегодня пять лет это человек член церкви. Через ее жизнь и служение спаслось десятки людей с И это служение просто человека, который просто обратил внимание, просто не оказался безразличным. Спаслась одна душа, но есть такой принцип цепной реакции. Через спасение одного человека идет спасение следующего, и следующий, и следующего. Представьте себе, этой сестры нету, люди безразличны, человек не обращает внимания никто на нее, она бы просто умерла перешла бы в вечность и все. Вот так мы спасенные. И я так понимаю, что это очень серьезная, ну скажем так, для меня лично проблема в том, чтобы мне быть способным передать благую весть. Рассказать об Иисусе Христе и о небесах настолько, чтобы людям было интересно показать в своей жизни красоту небес. Это самое большое благословение для христиан. Я так задумался, Господи, Ты приготовил для каждого из нас особенное место. Это жилище, которого нет равных на земле. Здесь в Америке есть что посмотреть. Здесь красивые дома. Они наполнены очень красивыми вещами. Но это ничто по сравнению с тем, что ждет верующих людей там, на небесах. И там не будут спрашивать многие вещи, которые сегодня значимы здесь. Там не будет иметь и иметь значение ни регалии, ни положение в этом обществе, ни твои счета, ни богатство, ни нищета, ничего будет значение иметь, кто ты был в жизни, внутри, что было у тебя, кем ты жил. Есть такое выражение в криминальной среде, кто ты по жизни. Потому что христианство это не просто это не религия, как говорят, одна из трех мировых религий. Ничего подобного. Христианство – это образ жизни. Ты живешь так, потому что не можешь жить по-другому. Я сегодня рассказывал, для меня был интересный момент такой. Я уже много лет служитель. И живу в поселочке у нас такой, в Одессе, называется поселок Шевченко. Там живут ну, одни баптисты и Там такой поселок, несколько улиц, там одни верующие. И вот зима, вот прошлый год, 19 февраля, праздник, э, праздник крещения. И вот утро, все едут на служение, у меня служение в 3 часа в церкви. И я где-то раненько в 9 выехал, я не помню, за хлебом, и я попал в такую большую ледяную яму машины, задним колесом. И что я не делаю, я не могу ее вытолкать. Я думаю себе, ничего, слава Богу, Руслан, потерпи, сейчас братья и сестры поедут, ну вытянут, не оставят же у меня, холодно, мороз 20 градусов, э, мороза холодно. Я встал, ну если так спокойно себе, заведенный двигатель, я жду, потому что холодно, на, на улице стоят, греюсь. И вот начал ехать верующий, очень интересно. Я заметил, один остановился, говорит, так раз, подошел, толкнул, толкнул, говорит, Таня, да, ну, ну извини, я спешу на служение. Я очень тороплюсь. Второе, подъехал, открыл окно, говорит, это регион хора. Я не могу, у меня спевка, ну, прости. Третий вообще объехал дорогой так, знаете, чтобы не, я не видел. Я никаких претензий, ничего, все нормально. Но я знаете, какую притчу вспомнил? Очень просто. Христианство очень простое. Я вспомнил добрый самарянин. И я стал замечать. Я подумал, знаете, как-то с ужасом, что я, наверное, точно так же самое поступил. Потому что, знаете, вот ну, мы иногда живем в таких религиозных рамках. И вот самарянин, он способен был ну, преодолеть этот религиозный такой вот, скажем так, такой, э, так, думаю, религиозный костюм. Это рамки религиозные. Его интересовало просто помочь человеком. Я вышел дома, я понял, что я остался, уже было уже 10 часов, что все на служение уехали, уже нет куда помощи ждать. Я стал молиться, Господи, пошли мне кого-то, потому что я, ну час бензин закончился, и все. И вы знаете, кого Бог прислал? Подошел алкоголик, сосед, там недалеко живет. Он шел и он говорит, ты попал в яму. Давай я помогу тебе. Он мне притащил что-то штук, 10 инструмента разного. Едет, лопаты, потом стал таскать бревна, чтобы мне помочь выехать с этой ямы. Потом подошло еще чуть 5 цыган, с которыми я всегда так старомился их. И они помогли мне вытолкнуть машину. Ехал и думал, Господи, в чем интересно христианство, в чем правда? Оказывается, все очень просто, все очень лежит на поверхности. Христианство это момент, когда твое сердце живет по-новому. Когда-то, когда начинал, ну скажем так, момент, был такой момент у меня перемены внутренние. Уже много лет я был в церкви, уже был служителем. И наступил момент, когда я понял, что все хорошо, но мне хотелось большего. Я понял, что жить просто, ну скажем так, хотелось бы, чтобы жизнь моя была светом еще большим для людей. И пришел ко мне один человек, который имеет пророческое дарование, он мне задал один вопрос, готов ли ты меняться? Я ему сказал, Надя, мы все умные. Я говорю, а для в чем? Он говорит, ну во всем, что нужно, для того, чтобы это произошло в твоей жизни, то, чего ты хочешь. И я тогда подумал, сказал, Господи, я хочу меняться. Мне хочется, чтобы в моей жизни были перемены, которые бы способны были сделать мою жизнь, ну, скажем так, менять ее. Бог как-то показал интересный такой пример. У вас есть, я не знаю, я видел, столбы есть, да, деревянные, столбы, на которые электрические. Вот они, они, такие красивые, они такие ровные, знаете, красавцы стоят в толпы, с дерева сделанное. Все правильно, но у них нет жизни. они стоят такие ровные, красивые, вот обтесанные, но нет жизни. Когда смотришь на дерево, дерево такое, ну, но ну, плод приносит. И я сталкивался с тем, что иногда ну, в жизни у нас вот мы входим в такой вот момент, когда у нас ну, вот все казалось бы правильно. Но плодов очень мало.